Ну, первое, торговать и давать деньги э, ну, ополченцам, тем же террористам, нет никакого смысла, потому что эти же деньги направлены потом против нас, против военных. Я вообще с трудом себе представляю озлобленность военного, который сидит в окопе и не может сказать слово, потому что он ну, как бы военно обязанный, да. Но как он видит, проезжают паровозы с углем, туда едет лес, из которого они делают блиндажи и все остальное. Пльенка ездит. А, Ахметова помощь вообще ездит интересно. Из 30 КАМАЗов, которые едут туда как гуманитарная помощь, раздается ровно один по фотографиям, по фотоотчетам. Все остальные едут в магазин на продажу с, с хорошей наценкой. Выход можно найти другой же, правильно. Не обязательно народ ущемлять. Же... Потому, что, потому что в 90-м уже было отключение и от некоторых данных, что продавали за границу. То же самое сейчас пользуются ситуацией этой войной, могут продавать за границу. Не потому что они мешают нормальному функционированию жителей города Харькова. Информация неправдивая сейчас доносится средств массовой информации, в частности, вот, непосредственно от кабинета министра. Нет. А какая информация правдивая, Русская пожалуйста. Правдивая, это вы узнаете по облэнерго, по генерирующим компаниям, остальным и так далее. Ну, есть возможность, попри это все? Безусловно, это чисто пиар и некоторое, скажем так, затуманивание определенной картины, определенных коррупционных схем, скажем так, скрытие. А что, что плохо будет, если будет верить на отключение? А че вы згідні з тим, тем, что это треба делать, так? Не надо нам ничего отключать. Мы за это платим большие деньги. До блокады я ставлюсь э, целиком э, положительно. Так. Потому что на фоне войны, яка уже триває майже три роки, э, параллельно с этим происходит э, контрабанда. І торгівлі, торгівля закупованими територіями. А гроші, які вилучають за цю контрабанду, вони йдуть на фінансування так званих незалежних республік. І про це, до речі, казав ще, мабуть, два роки тому Юрій Луценко, коли він ще був керівником фракції у Петра Порошенка у Верховній Раді, він дуже... Положительно казав про блокаду і казав, що вона дуже необхідна. І, до речі, наш президент теж підтримував блокаду у 2015 році і, і готов до верних відключень. Мабуть, треба трошки перетерпіти, але війну не зупинить іншим шляхам. Бо я так розумію, що ця ситуація статус-кво, яка склалася, вона. Влаштовує дві сторони: і нашу українську, і ДНРівську, і мабуть, російську вона тільки не влаштовує наших вояків, які воюють, їх родини, волонтерів і небайдужих українців, які хочуть, щоб ця війна скоріше закінчилася. Тому я вважаю, що треба перетерпіти і йти на повну влагу.